Ми покладаємо надію на наших дівчат. Я впевнений, що Євробаскет жіночий він принесе нам нові перемоги, нові здобутки для України. Хочу тільки побажати одного, це удачі, як то кажуть. Таке буває в спорті. Але я впевнений, що та команда, яка сьогодні працює, команда це не тільки гравці і тренери, а в першу чергу і шановні журналісти, і інші фахівці, це дійсно була сильна команда по підготовці, яка все робила для того, щоб створити умови для наших дівчат і участі в Євробаскеті, і в перемогах від нашої компанії, від торгової марки ми тільки можемо побажати вам успіхів і перемог. С настроем, как говорите, с боевым все едут туда не просто так, чтобы посмотреть или поиграть. Мы так уже съездили пару раз, как говорится. Едем туда побеждать, показать, что это было не случайно, что Сербия была обыграна нами. Доказать всем, что Украина еще раз. Не последняя страна, как говорят многие, что у мы... нас нет ни спорта, ни женского, ни баскетбола. Мужской плохо выступает. Поэтому едем туда доказать с боем всем. Были некоторые проблемы на турнирах по организации. Некоторые немножко перенервничали. Все-таки большое дело надо сделать. Но собрались и турнир в Чехии отыграли достойно. Против хороших команд показали свой характер, тренер говорит. И все стали более дружнее один за одного. И работать очень и очень сложно. Намного было проще работать в квалификации, потому что времени на подготовку было меньше. И оно все проходило скоротечно и не было никаких, никаких трех никаких разумений. Сейчас все намного сложнее, потому что времени было на подготовку очень больше. Не могу сказать, что его стало достаточно на подготовку. Потому что ряд игроков приехал только 22 числа мая и не совсем нам было достаточно времени именно по тактике подготовиться. Но едем мы на финальную часть в хорошем настроении, едем с хорошими ожиданиями. Мы набрали достаточно неплохие кондиции. Турнир в Греции это показал. И последний раз с командой Греции показало то, что у нашей команды есть характер и есть безусловное желание выигрывать. Безусловное желание выигрывать. Вот, и это меня обнадеживает на то, что мы можем достаточно успешно выступить на работе. Поскольку их просто взять на такой уровень очень сложно найти. Знаете, что отказался один игрок центровая, которая должна была усилить нас. Вот. Но если взять, в целом посмотреть, например, стартовую пятерку, антропометрические данные, то я думаю, что средний рост у нас будет, наверное, выше, чем у любой другой команды, поскольку... Селекция таким образом создана, что у нас первые номера достаточно мощные и высокие, вторые номера достаточно мощные и высокие. И понятно, что третье, четвертые и пятые это все люди, которые могут играть свободно со сменами. И так мы пытались играть на всех этих турнирах. И не могу сказать, что мы это делали не безуспешно. Со сборной Франции Франция сделала 21 подбор против нас. Черногория 29, подбо, 29 потерь. Извините. 21 Франция потери, 29 Черногория потерь сделали. То есть каждая команда, которая против нас играла, делала, делала очень большое количество потерь. Есть иллюзия, что идет смена, и первый номер принимает пятого, пятого, но попробует туда дать хорошую корректную передачу, когда есть еще страховка с дальней стороны. Так вот, когда мы играем с желанием, когда мы играем за получение и со страховкой, у нас все получается. Вопрос, как нам это сохранить на все игры чемпионата Европы, на 100%, чтобы все выкладывались и играли так, как они должны играть, и так как они эпизодически играют. Если они смогут выдержать в таком темпе и играть с желанием и за получением, потому что защита – это 99% желания игрока защищаться. Если нет желания, все остальное не имеет смысла. Только желание дает результат. Вот когда желание будет, и мы его сохраним, значит будет хороший результат. У нас есть преимущество в скорости, безусловно. Я не знаю, кто может Алину остановить где-нибудь там на площадке, не имею понятия о таком защитнике. У нас наши четвертые номера, назовем их так, они достаточно быстрые, достаточно техничные и способны обыграть с периметра любого, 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 центрового противоположной команды, любой команды способны обыграть. То есть с хорошим трехочковым броском у нас есть свои козыри, у нас есть свои козыри, которые мы попытаемся использовать. Мы не строим игру, допустим, как сборной России, имея там 5 центровых выше 193 сантиметров, они давят из-под кольца. Мы используем что-то другое, мы имеем атаку с периметра. К сожалению, на турнирах не такой был хороший процент, но не всегда будет так плохо, что мы не забиваем. У нас бывают проценты получше, и когда процент станет лучше, и результат будет другой. Я вам скажу точно, что они не замученные, не замордованные. Я думаю, что они достаточно свежие. Но почему замученные? Потому что сезон был длинный, у них каждый в своем клубе был сезон длинный и усталость накапливается, хочешь или не хочешь. Мы не работали э, ни на стадионе, не бегали с гантелями, ни, ни со штангами, не приседали. Мы больше занимались баскетболом, тактикой и больше играли. То, что любой игрок любит. Любой игрок любит больше играть, чем тренироваться. И за счет игр мы, мы, вошли в кондиции за счет игр. И думаю, что э, практически все в достаточно хороших кондициях. А то, что касается Леси Малышенко, ей еще, у нее еще сохранился или сохранился голод в баскетбол. Она два месяца не тренировалась, и ей хочется играть в баскетбол. И даже если будут кондиции чуть какие-то менее физические, но за счет желания оно все компенсирует. Это касалось и мужского, и женского баскетбола, и клубного, могу сказать, так тоже когда еще играл, что когда игры ничего не дают, товарищеский турнир, все набирают весты, все такие хорошие, красивые и все. Сейчас получилось наоборот, нам немножко дали по шапке, немножко все посмотрели реально на те силы, что каждая из себя представляет. Мы что-то подкорректировали. Надеюсь, что игроки сами для себя э, вынесли какие-то уроки, потому что очень важно, чтобы игрок... Был профессионалом и осознавал, что не может себе позволить ни секунды расслабленности ни в одной из игре, ни в одном игровом эпизоде, ни в одном игровом моменте. Хочешь быть чемпионом, должен стелиться по паркету, должен бежать, прыгать на голову локтями, как, как мы играли вот сейчас в Греции против сборной Греции. Все получили, кому-то палец выбили, кому-то губу разбили, кому-то нос. И я был самый счастливый человек, потому что наши игроки все на себе это прочувствовали. И теперь, я надеюсь, они осознают, для того, чтобы туда попасть наверх, нужно играть вот так зло, не жалея никого, потому что их никто никогда не пожалеет. Мы на самом деле туда карабкаемся, вы не понимаете, мы зубами выгрызаем и карабкаемся туда на вершину. Мы где-то вот тут, внизу, не там. Я не ставлю глобальных задач никогда перед игроками. Ставится, глобаль... Ставится конкретная задача на конкретную игру. Так вот, наша задача выиграть одну единственную игру, каждую игру, которая у нас будет. Вот когда мы выиграем каждую игру, тогда мы посмотрим, какой будет результат. Сегодня позиционное нападение самая глобальная проблема по причине того, что, к сожалению, мы не можем освоить пока материал тактический. Не можем выучить комбинации, как это не смешно звучит. Но это правда. Если кто-то сейчас будет смотреть наш скаутинг или попытается нарезать, он не сможет этого сделать. Я говорю правду вам, это нереально сделать. Мы сыграли за 6 игр комбинации, там, не знаю, две-три комбинации, сыграли до конца три раза. Если кто-то это увидит, значит он счастливчик. Потому что я, я это увидел, потому что я знаю, какие мы комбинации должны играть. И это реальная проблема. Но у нас еще есть немножко времени. Мы чуть упростим где-то что-то. Э, может быть, будем больше играть со сборной Чехии, потому что это первая игра и самая важная, безусловно, для нас игра. Нам необходима там победа, кровь износа. То есть там вариантов других нет. Нам нужно только выигрывать. И все силы будут направлены на то, чтобы э, те тактические взаимодействия, которые лучшие игроки воспринимают и которые лучше запомнят, вот мы их будем чаще играть и больше использовать. Для того, чтобы функционировала наша защита, агрессивная, со сменой, нам нужна соответствующая антропометрия игроков. Мост нужна как первый номер, мы со второго по пятый номер и так играли со сменами и не имели никогда никаких проблем. То, что касается Дубровина, она никак не влияла на эту ситуацию абсолютно. То, что касается Арины, я уже говорил, что будет другая форма защиты. Мост нужна как первый номер и именно для того, чтобы мы могли агрессивно играть. Агрессивно за получение э, между мячом и игроком, не давая возможности сопернику комбинации даже раскрыть. Если ты... ты мы комбинации, вы понимаете, что когда делаешь скаутинг, ты знаешь комбинации соперника наперед и понимаешь, куда она будет бежать. И проще всего они бегают, а ты стоишь на месте и только говоришь смена, смена, смена. Пока вот из тактики этой коммуникации нам не хватает, к сожалению. Мы ничем им не уступаем. Ничем не уступаем. Игроки мотивированы, игроки хотят выигрывать. И главное, что у них появилось в глазах, они хотят побеждать. Серьезно говорю, они хотят побеждать. Они просто не хотят поехать там нагулять, аппетит, что-то покушать ну, за шведским столом, они хотят выиграть. И для меня это самое главное, что у них есть желание выигрывать. Не просто участвовать в соревнованиях, выигрывать.